Вот печечку и затопил. Печечка у меня с небольшим теплоаккумулятором. В предыдущих видео я показывал. Сейчас была цель теплоизолировать кирпичи из талькохлорита вот, базальтовым картоном, чтобы повысить температуру на кирпичах. Сделаны такие две подставки. Плота снимаются с задней стенки. Сейчас хочу теплоизолировать аккумулятор, то есть талькохлорид кирпичи, чтобы тем самым повысить температуру, увеличить мощность. Вот устанавливаю кирпичи талькохлорита и теплоизоляцию, базальтовый картон. Так, вот 3 кирпича с одной стороны, и вот так базальтовый картон. Вот теплоизолировал. Сейчас буду ряд шамотных кирпичей ставить. Вот первый, второй ряд шамотных кирпичей. Они не будут теплоизолированы. Закончил сборку. Удалось достичь температуры порядка 200 и более градусов на кирпичах. Сверху стоят шамотные кирпичи, они как бы являются сверху, берут тепло. После того, как протапливается печь, кирпичи из талькохлорита отдают тепло задней стенке печки, и тем самым печь теплая. Где-то после 6 часов температура задней стенки держится порядка 60 градусов. Вот, постараюсь показать. Так, да, конечно, после протопки необходимо закрывать задвижку на печи, чтобы тепло не уходило в трубу.